бархатные тяги. Это чё за тяги? Тяги, Чё это за тяги? Вроде всех убил. Осталось только... Извиняюсь за рекламу. Если звезды зажигаются, Я не могу то это вырезать кому-то видео. нужно. В приложении Плюс Сити звезды зажигаются каждый день. Открывайте новые постройки, собирайте звезды и получайте ежедневные награды. Вот сейчас будет продолжение серии. www. Это что за тяги? Бархатные тяги.